Так, мы продолжаем испытывать наш монитор Samsung. В сегодняшнем видео, может оно будет коротким, может чуть-чуть длинным, не знаю. Загонять будем тестовый режим. То есть сейчас добавим проводки питания на матрицу без шлейфа от плата Майны. Так, подсветка тут подсоединена, и посмотрим, что будет у нас в тестовом режиме, какое изображение. Это, кстати, видео еще, так сказать, по одному из комментариев одного из подписчиков. Поэтому сейчас сделаем такую штуку и посмотрим, что у нас получится. Так, подпаиваем проводок к предохранителю, один плюсовой, второй проводок синий подпаиваем к массе, то бишь к минусу. Сейчас мы его чуть-чуть лучше облудим, этот проводок. Вот. Проводок облудили. Подпаялись. Так, теперь что мы делаем? Теперь мы подключаем плюс к плюсу, минус к минусу. Так, и включаем, так сказать, подсветку. Так, что у нас получается? Так, тестовый режим у нас показывает то, что у нас изображение по цветам идет нормально, и цветные полосы у нас чистые, да? Только что-то, правда, с одной стороны подсветка немножко темнит.
Значит, у нас получается, что возможно матрица И целая. Так, ну ладно. Отключаем монитор. Отключаем питание. Скорее всего, может даже и в процессоре дело. Ладно, посмотрим, что у нас тут стоит за процессор. И посмотрим, сколько он стоит, если заказать его. Ну а на этом пока все. Дальнейшие действия будет видно, что получится. Всем пока.